Нам начать не благо ли, братья, песню старыми словами? Песнь, как полк в поход, повел он, славный Игорь Святославич. По былинам лет тех бывших, не по замыслу баяна, эту песню зачнем мы, братья. Он, баян, певец тут вещий. Коль кому вас хочет песни, белкой он течет по древу, по земле он серым волком и орлом под облак сизым. Вспомнит были времен тех первых, об усобицах сказания. Соколов пускает 10 к лебединой стае белой. Чуть домчится первый сокол, лебедь первая закличет. И певучим словом песни Ярослав проходит старый. И в певучем слове песни восстает Мстислав тот храбрый, он, зарезавший Редедю пред косожскими полками. И Роман тот Святославич, в песне он красиво ликий. А баян пускал не 10 соколов проворных братья, к лебединой стае белой не летел поспешный сокол. Нет, он вещий на струны возлагал персты, и звонко князю избранному песни струны славу ворокотали. Так начнем же, братья, повесть от Владимира начала и до Игоря, что ныне ум напряг свой ум твердыни, заострил свое он сердце, ратным мужеством наполнив, и привел свои полки он до земли, до Половецкой. Да отмстит и мщением правым он за русскую за землю. Тут взглянул на солнце Игорь, солнце светлое на небе. Видит он от солнца черной тьмой воинство покрыто, и сказал к своей дружине: Игорь, братья и дружина, лучше быть мечом сраженным, чем в бою быть полоненным. На коней на борзых сядем, дона синего посмотрим. Стали хотью мысли князя против злого предвещения. У великого он дона захотел изведать счастье. Преломить хочу, сказал он, с вами русские копье я. Там, на поле половецком, может, голову сложу я. Или, любо будет, шлемом мне воды испить из дона. Соловей времен давнишних, о баян, тебе бы надо песню спеть о том походе, разливаться звонкой трелью. Соловьем бы проскакал ты вдоль по мысленному древу, возлетя умом под облак, ты хвалой звенел бы в песне, славу прошлого свивая с этой славой дней текущих. И полями, и горами по тропе Трояна мчался бы, песню Игорю пропел бы внуку Ольгову, ты складно. То не буря, мол, через поле соколов несет проворных, то не галки стаи мчатся посмотреть на дон великий. Ой, баян, ой, внук Велесов, это все ты нам пропел бы. Ржут, мол, кони за Сулою, слава в Киеве, как звоны. Трубы трубят в Новиграде, стяги вьются над Путивлем. Брата Всеволода Игорь мило брата ожидает. Молвит Всеволод да брата, говорит Буйтур могучий. Свет один ты, светлый Игорь, святославичи мы оба. Брат один ты, светлый Игорь, так седлай коней ты борзов, а мои готовы кони, уж оседланы у Курска. А мои куряне знают, как быть витязями в битве, все под трубами повиты, всяк взлелеен под шеломом. И концом копья вас кормлен, свистом ветра был баюкан. Все им ведомы дороги, все им знаемы еруги. Уж натянуты их луки, много стрел, колчан отворен. Уж наточены их сабли, сами скачут серым волком, ищут чести в поле бранном для себя, а князю славы.
Князь вступил в золотое стремя, едет Игорь чистым полем. Солнце путь заткало тьмою, ночи ему грозою стонет. Будет ветер птиц кричащих, свист зверин в норах звериных. Кличет див в верхушке древа, чтоб его был слышен голос по незнаемому краю, и по Волге, и по Взморью, по Суле, и по Суражу, и в далеком том Корсуне. И тебе бы клич был слышен, истукан тьму тараканский. А уж половцы до Дона до Великого помчались. По дорогам неготовым бег бежит, кричат телеги, словно лебеди, скликаясь в полночь, кличут долгим кликом. Игорь к Дону рать уводит. О беде уж знают птицы, по оврагам волки воют, и орлы к зверям клекочут. Зов на труп, лисицы лают, ряд узрев щитов червленых. Русь, о Русь, уж ты далеко за грядой холмов сокрылась. Меркнет ночь, заря запала, сумрак мгла поля покрыла. Дремлет посвист соловьиный, говор галичий забредил. Русь червленными щитами поле даль преградила, ищет чести в поле бранном для себя, а князю славы. Рано в пятницу разбили силу полчищ половецких, и, рассыпавшись стрелами вдоль по бранному простору, вот в полон они помчали красных девок половецких. С ними золото и ткани, дорогие аксамиты, япончами и плащами мост мастили по болотам, и стелили грязь и топи узорочьем половецким. Стяг червлен с хоругвью белой и червленой краски челку, и серебряное древко взял хоробрый Святославич. Дремлет в поле стая храбрых, Ольгов выводок далече. Не к обиде порожденный, что тут сокол, что тут кречет, что тебе тут черный ворон, ты поганый половчанин. Гзак несется серым волком, след кончак направил к Дону. День другой, и раным рано свет кровавых зорь поведан. Тучи черные от моря мнят прикрыть четыре солнца. В них дрожание синих молний, будет гром, и гром великий. С Дону дождь пойдет стрелами, дождь готовит Дон великий. Тут-то копьям преломаться, тут-то саблям притупиться по шеломам половецким, на реке, на той каяле, что при Доне превеликом. Русь, о Русь, уж ты далеко за грядой холмов сокрылась. Вот стребожьи внуки, ветры веют с моря, мечут стрелы на полки, где храбрый Игорь. Земь гремит, и реки мутны, пыль поля запорошила. Шум знамен идет от Дона и от моря ворох сильный. Половецкие дружины обступили силы русских. Дети бесовы пресекли поле битвы зычным кликом, и червленными щитами Русь поля преградила. Тур, о Всеволод, о Ярый, ты стоишь на поле брани, мечешь стрелы и о шлемы бьешь булатными мечами.
где не скочит тур могучий, где шелом золотой не вспыхнет, там и голову увидишь половецкие на поле, и аварские шеломы рассекает он булатом. Он какой будет раной дорожиться в битве, братья, позабывший жизнь и почесть, свой забывший град Чернигов, золотой престол отцовский, свычий хоть супруги милы. Были древле дни Трояна, было время Ярослава, миновала брань Олега, что мечом ковал крамолу. Тот Олег, тот Святославич, по земле он стрелы сеял, он ступает в злато стремя в городе Тьмутаракани. Ярослав Великий слышал звон стремян его, Владимир чуть в Чернигове услышит, каждым ухом слух замкнет он. А Борис тот, Вячеславич, приведен хвальбой был к смерти за обиду молодого князя храброго Олега. На зеленую положен был на конскую попону. Ярополк от той Каялы тело вез отца родного, межугорских иноходцев, ко святой Софии в Киев. Как Олег был Гориславич, был посев междуусобий. Внук дождь Божий был в ущербе, век же в княжьих крамолах сокращался человеком. По земле тогда по русской голос пахаря был редок, часто каркал черный ворон. Ворон с вороном делили труп убитого, и галки на кормежку сокликались, говоря своей речью. Так бывало в прежних бранях, в тех полках и в тех походах, но такого не бывало и не слышно сражения, чтоб до вечера от рани, чтобы с вечера до света били тучи стрел каленых и гремели сабли в шлемы, был бы треск булатных копий на незнаемом том поле, на незнаемом том поле среди земли той половецкой, под копытами прибитой, там костьми земле посев был, и она полита кровью, и взошел посев печалью, ах, тугой, тоской, бедою на земле взошел он русской. Что шумит там, что звенит там рано-рано пред зарею? Повернул дружины Игорь, брата милого жалеет. Бьются Всеволод и Игорь. Бились день, другой день бились. А на третий день, к полудню, пали Игоревы стяги. Тут-то братья разлучились на берегу Каялы быстро. Тут кровавого вина им было много, не достало. Пир докончен храбрых русов. Сватов крепко попоили, сами пили, не допили, и за русскую за землю полегли. Трава поникла их жалея, а деревья до земли с тоской склонились. Час уж, братья, невеселый. Силу русскую прикрыла неприязная пустыня, и обида встала девой там, над внуками дождь Бога, восплескала в край Трояна лебедиными крылами. Плеск ее на синем море трудный час всплескал у Дона. Уж князья не на поганых мчат усобицу, брат брату говорит, мое и это, да и то, на малость, малость, словно молвит о великом и себе куют крамол.
Нечестивый тем часом в Русь приходит отовсюду, землю русскую терзая. Далеко заходит сокол к морю, птиц бия далече. Войско Игоря не встанет, жля и карна, крикнув алчно, по земле несутся русской. Мечут меч и мычет пламя, жены русские рыдают. Уж ни мыслью не мыслить милых лад своих нам больше, и не думаю ни сдумать, ни очами поглядеть их. А уж злато серебра ли было, больше не увидим. Восстанал тоскою Киев и напастями Чернигов. Разлилась тоска и стома всей русской землей. Как во рту горячим жажда, скорбь горит землей русской. На себя князья ковали, наковали ту крамолу, допустили нечестивых по земле и рыщут русской, от двора беря побелки. Святославича два храбрых, Игорь с Всеволодом, снова ту неправду пробудили, что заснуть сумел заставить Святослав, отец их грозный. Князь тот киевский великий, был грозой он непокорным, сильным воинством гремел он и булатными мечами притоптал стопой тяжелой половецкую он землю. На холмы он наступивший утоптал везде еруги, возмутил озера, реки, иссушил потоки, топи, а поганого кобяка из излучины приморской, из железных половецких он полков, как вихрь, исторгнул. В Киеве кобяк незрин, в гриднице он Святослава. Немцы там и венедийцы, греки там и там марава, славят песней Святослава. Князя Игоря же кают, упрекают, что на дно он той каялы половецкой рушил воинскую силу, злато русского насыпал. Применил в ту пору Игорь князь седло свое золотое на Кощеева. Уныли в час тут стены городские, и веселье поникло. Святославу же приснился мутный сон. Мне снился Киев на горах, к боярам рёк он. С вечера в ту ночь меня выкутали покровом черным, а кровать была из тиса. Зачерпнувши, подавали синь вина мне вместе с ядом, и на лоно высыпали из пустых колчанов вражьих, улещая крупный жемчуг. Вижу в тереме, так снилось, в златоверхом, все уж доски без конька, без скрепы терем самый верхний, и до света, будто вороны закарков, и у Плесенска близ вала, сев на выгон, ночь сидели, не летели к синему морю. Говорят бояре князю, ум тоска заполонила. Вот два сокола слетели с златоотчего престола, поискать тьму таракани, зачерпнуть шеломом дона. Соколам пообрубили крылья сабли нечестивых, а самих их захватили сокола в железных путах. Тьмою третий день был схвачен, два померкли в свете солнца, два столпа багряных темны, и Олег со Святославом месяц с месяцем молодые черной тьмой заволоклися. На реке каяли быстрый, тьма покрыла свет горючий. Русью половцы, как барсы, скачут логовище бросив, сила русская потопла, хан не спит взбодренный буйством. Где хвала, хула там стала, и не волит сила волю. Вражий див слетел на землю, девы готские запели, сев на бриге Синеморя и позванивая златом, русским златом, песни запели, восхваляя время буса, месть лелея широкяня. Нам, дружине, нет веселья.
Святослав Великий в скорби изронил золотое слово. Игорь, Всеволод, родные, рано вздумали мечом вы половецкую сечь землю, ладить поиски за славой. Вы бесславным одолением завлеклись неправосудно, кровь излили нечестивых. Ваши храбрые сердца вы сплошь булатом оковали, в яром буйстве закалили. Вы того ли возжелали седине моей серебристой? Уж не вижу власти сильной, власти брата Ярослава, что богат был многовоин, с ним в Чернигове бояре, с ним могуты и татраны, с ним шельбиры и топчаки, с ним ревуги и альберы. Без щитов кинжалы в руки, кликом воинства сражают, славой прадедов ударив. Вы же, будущее, слава наша, прошлую поделим. Разве диво, братья, стару молодеть? Перелинявши, сокол птиц взовьет высоко, а гнезда не даст в обиду. То беда, что не пособие мне князья, другое время. Уж под саблей половецкой стонут ромны, а Владимир весь изранен, сыну Глеба только горе и печали. Князь ты, Всеволод Великий, прилетел бы издалека, породел бы о защите златоотчего престола. Ты веслом разбрызжешь Волгу, дон шеломами ты выльешь. Будь ты здесь, и дешев пленник, а рабыни и дешевле. Через сынов удалых Глеба стрелы птицами ты мечешь. Ты, Буйрюрик, ты, Давыд наш, где золотые шлемы ваши? Не поплыли в лужах крови, и не ваша ли дружина, словно туры, заметалась под булатом подкаленным? Вы вступите, господари, в стремена свои золотые, чтоб отмстить за час тяжелый на земле наставшей русской, чтоб за Игоря вступиться, Святославича оправить. К осмомыслу Ярославу клич несем мы в самый Галич. Ты сидишь там на высоком златокованном престоле, высь подперты гор угорских, все железными полками. Королю ты путь заставил, затворил в Дунай ворота. Камни мечешь через тучи, суд ты рядишь до Дуная. По земле течешь грозою, в Киев путь ты отворяешь. С златоотчего престола шлешь удар султанам дальним. Устреми же, господине, устреми удар в Кончака, в нечестивого Кощея. Породей же ты о Руси, чтоб от ран своих окрепнул буй наш Игорь Святославич. Буй роман с Мстиславом храбрым, смелый ум ваш зов на подвиг. Вы, как сокол, что ширяет по ветрам, плывете ввыси. Сокол птицу одолеет, в ветре быструю нагонит. Ведь у вас железные латы и латинские шеломы. Сотряслась земля под вами, слышат ханские владения. И Литва, Ятваги, вместе с деремелой копья вбросив, ниц склонились головами под буланами мечами. Но для Игоря, для князя, солнце свет уж умолился. Не к добру с деревьев листья обронились, и по росе, по суле, в разделе грады. Войско Игоря не встанет. Дон к тебе, о князь, взывает. Он князей зовет к победе. Князи Ольговичи храбры, брань почуяв, поспешили. Ингварь, Всеволод, все трое вы, Мстиславичи лихие. Шестикрылый рой, гнезда вы не худого, но до власти устремясь, ее стяжали вы не жребием победным. Где же шлемы золотые, копья с польскими щитами? Стрелы острые, заградите вы ворота и вступитесь вы за русскую за землю. Ранен Игорь Святославич. Уж сула струей сребристой не течет к Переяславлю, и Двина течет болотом к палачанам в кликах вражьих. Изяслав лишь, сын Васильков, а литовские шеломы грянул острыми мечами, славу деда он все славы затемнил, а сам низлег он под червленными щитами, на траве окровавленный, взмах узнав мечей литовских. И на ту кровать прилегший рек: «О, князь, твою дружину птицы крыльями одели, кровь ее лизали звери». Бречеслав там, брат, с ним не был, не был Всеволод там, брат, с ним. И жемчужную ту душу из бестрепетного тела испустил один-один он через золотое ожерелье. Городенские унылым глазом трубы затрубили. Ярослав и все Всеслава, внуки, стяги преклоните, вы мечи вложите в ножны. Слава дедов позабыта, вы крамолами взманили в землю русскую неверных, жизнь Всеслава омрачая. Распри кликнули насилие от земли вам половецкой. На седьмом Трояна веке
князь Всеслав закинул жребий о девице сердцу милой. Он, клюками подпершися, на коней скачил и едет к граду Киеву, коснулся древком копьевым престола. Лютым зверем побежал он прочь на полночь из Белграда, приукрылся синей мглою и орудием стенобитным новгородские ворота отворил. Разбил он славу Ярослава, из дудуток до Немиги прыгнул волком. А снопы-то на Немиге из голов там устилают, в молотьбе молотят крепко там булатными цепами. Жизнь кладут на ток и веют душу вольную от тела. На брегах окровавленных, на немигских сеют, да не жито, да не травы, сеют густо кости русских. Князь Всеслав людей судил он, города князьям рядил он. Сам же в ночь он рыскал волком, волк от Киева несется, до утра в тьму таракани, солнце хорса перерыщет. Да заутрене звонили для него в Святой Софии, в граде Полоцке, а звоны в стольном Киеве он слышал. Хоть и вещью душой он владел в несмирном теле, но от бед страдал он часто. Для таких баян провидец спел мудреную припевку: «Будь ты хитрым, будь гораздым, будь ты птицею гораздой, не уйдешь суда Господня». О, земле восплакать русской, первовремени воспомнив, и князей припомня первых, мог ли быть Владимир старый пригвожден к горам, где Киев? Ныне Рюрику достались эти стяги и Давыду, но хоть машут бунчуками, а хвосты их вьются порознь, каждый в сторону иную. Свист ли копий или песня, что за песня над Дунаем? Ярославнин слышен голос. Как безвестная кукушка кличет рано, полечу, мол, я кукушкой по Дунаю. А мочу рукав бобровый я в реке Каяли быстрой. Раны я утру на князе, кровь утру на теле сильном. Рано плачет Ярославна на стене городской в Путивле. Кличет к ветру: «Ветр, ветрила, ты к чему насильно веешь? Ты зачем, о господине, на своих нетрудных крыльях стрелы ханские бросаешь на бойцов, где он, мой лада? Мало ли было ввысях веять и летать под облаками, прилетев качать лелеять корабли на синем море? Ты зачем мое веселье ковылями все развеял?» Рано плачет Ярославна на стене городской в Путивле. «Славный Днепр, пробил ты горы сквозь земли той половецкой, Святославовы суда ты в стан кобяков мыча лелеял. Возлелей, о господине, моего примчиты лада, чтобы утром я не слала слез к нему на море ран». Рано плачет Ярославна на стене городской в Путивле. «Солнце светлое, свет солнца, ты для всех тепло и красно. Для чего же, господине, ты стремишь свой луч горячий на войска, где он, мой лада? Для чего в безводном поле ты тоской им сушишь луки и колчаны затворяешь?» Взволновалось синее море в час полуночи глубокой. Встали морыки и мглятся. Князю Игорю дорогу кажет Бог к отчизне русской из земли той половецкой, к златоотчему престолу. Свет погас зари вечерней. Игорь спит. А Игорь спит ли? Игорь мыслью поле мерит от великого Ледона до Донца, что мал в течении. В полночь конь, а в лур надежный, слышно, свистнув за рекою. «Разумей, мол, князь Игорь, тут не тут и тут не будет!» Кликнул, стукнул земь в пробеге, зашумели, шепчут травы. Половецкие заставы, зыбь в них,
Бег свой мчит князь Игорь, к тростнику он горностаем, белым гоголем на воду. На коня вскочил, конь борзый, из коня босым он волком, и к Донецкому он лугу побежал. Под облаками реет соколом на завтрак, и к обеду, и на ужин бьет гусей и лебедей он. Если Игорь сокол в лете, в лур, а в лур течет он волком и росу с себя стряхает, ибо в беге надорвались жарки борзые их кони. Говорит Донец: «Князь Игорь, для тебя немало славы, для кончака злой досады и веселье русским людям». «О, Донец», — ответил Игорь, — «и тебе немало славы, что волной лелеял князя, что зеленую траву ты стлал ему постелью мягкой на серебряном набреге, кутал мглою своей теплой, осенял зеленым древом, на воде нырком лелеял, на струях стерег ты чайкой, на ветрах качал летящей быстро чернетью проворной. Не такая, — он примолвил, — та река худая, стугна, ток чужой она глотает, в берег кинет струх, разломит, юну князю Ростиславу Днепр закрыла, затворила. Плачет мать по юном князе Ростиславе и тоскует, восскорбев цветы увяли, и к земле склонилось древо. Чу, стрекочут не сороки, а по Игореву следу гзак с кончаком следа ищут. Тут не каркали вороны, тут и галки приумолкли, и сороки без трещания только ползали по сучьям, дятлы путь к реке казали, соловьи веселой песней свет поведали, распели. Говорит кончак кагзаку: «Если сокол улетает, мы застрелим соколенка золочеными стрелами». Говорит кончак кагзаку: «Если сокол улетает, мы увяжем соколенка, взявши красную девицу». Говорит тут гзак к кончаку: «Если красную девицей нам опутать соколенка, нам не будет соколенка, и не красной нам девицы, и не будет нам девицы, и начнут терзать нас птицы в чистом поле половецком». Рек баян, и о походах во на время им пропетых Святослава, Ярослава и Олега вспоминая, молвит: «Тяжко с головою, но без плеч, и худо телу с головою разлучившись. И без Игоря неблаго русской быть земле, на небе светит солнце золотое. Игорь князь, в земле он русской, и девицы на Дунае песнь поют. Их голос слышен вплоть до Киева через море. По Боричеву он едет, Игорь князь, чтоб помолиться Богородице Пресветлой Пирогощей. Люди рады. В городах идет веселье. Песнь князьям пропета старым, молодым за ними также. Слава, Игорь Святославич, слава Всеволодбуйтурам и сын Игоря Владимир. Здравия князи и дружины, на неверные полки вы христианам на защиту ратоборствуете. Слава!»